Была у меня такая история. Мне было 16. Я уже жил один. Лежу ночью на кровати. Напротив — темный коридор. И вдруг слышу звук, как будто кто-то скребет по линолеуму. Я такой: «Барсик, ты чё, опять жрать хочешь?» И в этот момент я вспоминаю: Барсик остался у родителей. Звук не прекращается. Я просто сижу и смотрю в темноту. Минуты 3 не двигался вообще. Потом все затихло. Но я до сих пор не понимаю, что это было.